Скуюшаташася языцы люди, поучишася тщетны. Предсташа цари земские, князи, собравшися в купе на Господа и на Христа Его. Расторгнем узы их и отвяжем от нас иго их. Живы на небесех посмеется им, и Господь поругается им. Тогда возглаголит к ним гневом своим и яростью своей смятет я. Аз же поставлен есть царь от него над Сионом, горою святою Его, возвещая повеление Господне. Господь рече ко мне: Сын мой, если ты, аз днесь родих тя, проси от меня и дам ти языки достояние Твое, и одержание Твое концы земли. Упасеши я же злом железным, яко сосуды скудельничи сокрушиши я. И ныне, цари, разумейте, накажитеся все судящие земли. Работайте, Господи, со страхом и радуйтесь с трепетом. Примите наказание, да никогда прогневается Господь, и погибнете от пути праведного, егда возгорится вскоре ярость Его. Блажение все надеющиеся на Господи, прибежище бывся нам роды род, прежде даже горам не быти, создатейся земли и вселенной, и от века и до века Ты еси, не утрати человека во смирение, и реку еси, обратитеся, сынови человечести, яко тысяча лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, и же мимо идей стража ночная, уничижение их лето будут. Утро, яко трава мимо идет, утро процветет и прейдет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет, яко исчезохом гневом Твоим, и яростью Твоей смутихомся. Положилось и беззаконие наше пред Тобою, век наш просвещение лица Твоего, яко все дни наши скудеша, и гневом Твоим исчезохом. Лето наше, яко паучина поучахуся, дни лет наших, в них же 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множе их труд и болезнь, яко приди кротость нами и накажемся, то весь держал гнева Твоего, и от страха Твоего ярость Твою исчисти, десницу Твою так скажи мне, и окованный сердцем мудрости. Обратися, Господи, доколе, и умолен будет рабы Твоя, исполнихомся завтра милости Твоей, Господи, и возрадовахомся, и возвеселихомся, во вся дни наши возвеселихомся, за дни вняже смирилные еси, летом вняже видихом злая, и призри на рабы Твоя, и на дела Твоя, и настави сыны их, и будет светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Исповемся Тебе, Господи, всем сердцем моим, повемся чудеса Твоя, возвеселюся и возрадуюся в Тебе, пою имени Твоему Вышний. Никогда возвратитеся врагу моему вспять, изнемогут и погибнут от лица Твоего, яко сотворилось суд мой, плю мою, селся на престоле, судя правду, запретил еси языком и погибе нечестивый, имя Его потребил еси в век и век века, врагу отскудеше оружие в конец, и грады разрушил еси,
погибе память его шумов, и Господь вовек пребывает, уготован на суд престол свой, и то и судите им от селения их правду, судите им от людям правоте, и быть Господь прибежище убогому, помощник во благовремени, в скорбях, и да уповают на Тя, знающие имя Твое, яко не оставил из изыскающих Тя, Господи. Пойте, Господи, живущему в Сионе, возвестите о языцах начинание Его, яко взыская крови их помянул, не забыв звание убогих. Помилуй меня, Господи, видишь смирение мое от враг моих, вознося меня от врат смертных, яко да возвещу вся хвалы Твоя в вратах через Сионе, возрадуемся в спасении Твоем. Углебоша языца пагубе, юже сотвориша, сети сей, юже скрыша увесе нога их. Знаем, есть Господь судьбы творяй, деля их руку своей увесе грешник. Да возвратятся грешницы в ад, все языцы, забывающие Бога, яко не до конца забвен будет нищий, терпение убогих не погибнет до конца. Воскресни, Господи, да не крепится человек, да судятся языцы пред Тобою. Постави, Господи, законоположителя над ними, да разумеют языцы, яко человек суд. Скую, Господи, отстоя далече, презирающего благовремени их скорби. Не да гордитесь о нечестивому, возгорается нищий, увязает в совете, я же помышляю, яко хвалим есть грешных, похотях души своя, и обидя и благословим есть. Раздражи Господа грешный, по множеству гнева своего не взыщет, несть Бога пред ним. Оскверняются потие Его на всякое время, отъемлются судьбы Твоя от лица Его, всеми враги своими обладают. Речебо в сердце своем, не подвижуся от рода в род без зла. Его же клятвы уста Его полно суд, и горести и льсти, под языком Его труд и болезнь. Присидит в ловительстве с богатыми в тайных, еже увидите неповинного, очи Его на нищего презирайте. Ловит тайне халев в ограде своей, ловит, еже восхитите нищего, восхитите нищего, негда привлечи их. Сети своей смирит Его, преклонится и падет, негда Ему обладать убогими. Речебо в сердце своем, забы Бог, отрати лице свое, да не видит до конца. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Часо ради прогнева нечестивый Бога, речебо в сердце своем не взыщет. Видишь, яко Ты болезни ярость смотряешь, да предан будет в руцы Твои. Тебе оставлен есть нищий, сиру Ты буди помощник. Сокруши мышцы грешному и лукавому, сыщется грех его и не обрящется. Господь, Царь во век век века, погибните языцы от земли Его. Желание убогих услышал еси, Господи,
уготованию сердца их нет ухо Твое. Суди силу смиренную, да не приложит к тому величатися человек на земле. Аминь. Отрыгну сердцем мое слово благо, глаголя сдела моя цареви, язык мой трость книжника скорописца, кратен добротою паче сынов человеческих, излияся благодать в устнах Твоих, сего ради благослови Тя Бог вовек, припаяши мечтой по бедре Твоей сильнее, красотою Твоею и добротою Твоею, наляцы и успевай, и царствуй истины ради, и кротости, и правды, и наставит Тя дивно десница Твоя, стрелы Твоя изощренны сильнее, люди под Тобою падут, сердце враг царевых, престол Твой, Боже, век века, жезл правости, жезл царствия Твоего, возлюбилась и правду и возненавиделась и беззаконие, сего ради помазать Тя, Боже, Бог Твой елеем радости, паче причастник Твоих, смирно и ставьте, и коси от рис Твоих, от тяжести слоновых, из них же возвеселишь Тя, черед царей в чести Твоей, представ царицу десную Тебе, в ризах позлощенных одена преиспещренно, слышащий вишь, и преклони ухо Твое, и забуди люди Твоя, и дом Отца Твоего, и возжелает царь доброты Твоя, за нето есть Господь Твой, и поклонишься Ему, и чьи роздары лицу Твоему помолятся богати людсти. Вся слава черед царевы внутрь, рясные золотыми одеяна и преиспещренна, приведутся царю девы вслед ея, искренние я приведутся Тебе, приведутся в веселье и радовании, ведутся в храм царев, место отец Твоих бывших, сынови Твоих, поставишь я князи по всей земли, помяну имя Твое во всяком роде и роде, сего ради люди исповедятся Тебе в век и во век века. Аминь. Благодарим Тя, Господи Боже наш, в всех благодеяниях Твоих, я же от первого возраста до настоящего в нас недостойных бывших, о их же вемы и невемы, о явленных и неявленных, я же делом бывших и словом, возлюбивый нас, як уже единородника Твоего Сына о нас дать изволивый, в подобии нас достойны бытия Твоей я любви, дашь словом Твоим мудрость и страхом Твоим дохни крепость от Твоей силы, и аще, что хотящий или не хотящий согреших, он прости, и не вмени, и сохрани душу нашу святу, и представи ее Твоему престолу, совесть имущу чистую, и конец достоин человека любия Твоего. И помяни, Господи, всех призывающих имя Твое во истине, помяни всех благо или супротивное нам хотящих, сибо человек есть мы, и суе всяк человек, тем же молимся Тебе, Господи, подашь нам Твоего благоутробия, верою милость. Аминь.